Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Детям, которые родились в Национальный день здоровья 28 февраля, с разрешения родителей должны были сделать генетические паспорта на предмет предрасположенности ребенка к различным заболеваниям. Станет ли в будущем создание генетических паспортов обязательным для всех новорожденных в нашем регионе, узнаем у нашей гости. Это заведующий медико-генетическим центром Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины, ведущий научный сотрудник научно-исследовательской лаборатории молекулярной медицины и генетика человека Мединститута Северо-Восточного федерального университета, главный внештатный генетик Минздрава Республики Айталина Сухомясова. Айталина Лукична, здравствуйте, я вас приветствую. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, исследования каких заболеваний были проведены медиками по созданию как раз-таки тех самых генетических паспортов в новорожденных в Национальный день здоровья, и каким образом эти исследования были проведены? Ну, начнем с того, что почему именно 28 февраля мы решили поддержать инициативу нашего Министерства здравоохранения по генетическому тестированию новорожденных, родившихся именно в этот день. А последний день февраля, он является Международным днем орфанных редких болезней. И практически все наследственные заболевания, то есть генетические заболевания, они являются орфанными. И, конечно, мы будем тестировать новорожденных на те технологии, с помощью молекулярных технологий, которые были уже разработаны, изучены именно нашими генетиками, то есть нашей республики. То есть это наиболее частые носительства наиболее частых генетических патологий. То есть это включать будет ДНК-тестирование более 14 заболеваний, а тестов будет более 50, и это, можно сказать, будет началом генетического паспорта. То есть мы будем расширять скрининг новорожденных уже другими технологиями, то есть уже молекулярными технологиями. Сказать о том, что будет ли на постоянной основе, мы, конечно, не можем сказать, но программы, конечно, этот вопрос рассматривается, но мы точно знаем, что будет уже в этом году начат репродуктивный скрининг гетерозиготного носительства среди беременных женщин, которые проходят скрининг на ранних сроках. То есть это будут вовлечены те улусы, где встречаются заболевания. То есть на сегодняшний день 7 частых заболеваний мы тестируем практически в своем медико-генетическом центре и также в университете, то есть в клинике Северо-Восточного федерального университета. То есть практически этот генетический скрининг, он сейчас доступен. И особенно к нам еще такой скрининг важен для будущих родителей. Это в первую очередь для будущих родителей. То есть в основном в генетический паспорт обычно включаются те заболевания, которые то есть как бы скрытым являются. То есть человек сам является здоровым, но может иметь какие-то тайны. Потому что заболеваний каждым годом открывается все больше и больше, то есть где-то сейчас уже 7-8 тысяч генетических патологий, и практически даже сейчас говорится, что о том, что каждую неделю открывается до 5 новых заболеваний. И вклад наша генетика медицинская нашей республики абсолютно на мировом уровне. То есть на Дальнем Востоке мы являемся единственным медико-генетическим центром, это практическом здравоохранении, а в плане науки мы являемся тоже на Дальнем Востоке, наверное, единственной лабораторией научно-исследовательской, которая занимается молекулярной медициной и генетикой человека и выполняет государственные задания. То есть Российской Федерации — это геномика Арктики, наследственность, патология, эпидемиология заболеваний. То есть нашими генетиками, которые включены в это генетическое тестирование, включены даже те заболевания, которые были открыты нашими генетиками. Это и СОВ-синдром, это очень редкое заболевание, но в нашей республике оно является частым. Будет тестирование мукополисахаридоз плюс синдрома, это тоже заболевание, очень тяжелое заболевание, которое открыто именно нашими генетиками. Поэтому
вот именно наши разработки, они будут вложены в основу генетического тестирования. Вообще генетический паспорт — это индивидуальные ДНК, данные каждого человека. Естественно, сейчас в эру развития геномного секвенирования, да, то есть сейчас имеется полное экзомное секвенирование, полногеномное секвенирование. Эти исследования позволяют узнавать носительством каких заболеваний или состояний, которые при воздействии каких-то факторов могут привести к той или иной патологии, и получить, во-первых, квалифицированную медико-генетическую помощь, да, то есть сопровождение обязательно должно быть, и конкретные должны быть даны рекомендации. То есть без вот таких медицинского сопровождения, да, ДНК-тестирование, оно как бы смысла не имеет. Потому что паспорту, в принципе, много генетических. Есть генетический паспорт по спортивной, да, медицине. Есть паспорт именно вот очень сейчас, вот именно почему я сказала и продуктивный, это очень сейчас уже внедренный, даже в некоторых странах он уже внедрен. На сегодняшний день в плане раннего выявления патологии у нас скрининг-программы существуют, у новорожденных, в принципе, уже существует. То есть 5 наследственных заболеваний, они проводятся биохимическими методами, то есть не молекулярными методами. Да? А среди беременных, например, риск на хромосомных нарушений тоже проводится всем 100% беременным женщинам. И мы туда вот хотим добавить генетический скрининг на носительство частых заболеваний. Ну, это будет, наверное, здорово. Вот вы упомянули о том, что пока нет ясности, станет ли обязательным создание вот таких генетических паспортов для всех новорожденных. С чем это связано? Может быть, не хватает элементарных людей, не хватает оборудования? Нет, с чем связано? Оборудование, конечно, практически, если мы имеем базу как практического здравоохранения, да, вот наше ведущее учреждение — Национальный центр медицины, да, там у нас очень хорошо оснащенный медико-генетический центр. Также имеется вот научная база, которая тоже имеет достаточное оборудование, но, конечно, массовый скрининг, если в массовом порядке, это должно быть, во-первых, финансы, если это является государственной программой, да. Но также, конечно, какую-то часть оборудования обязательно должен. То есть скрининг, он должен быть недорогим, во-вторых, да, и обязательно должно быть последующим помощь. Ну, сопровождение. Консультирование семьи, и точно должны знать, что означает тот или иной результат, например, ДНК-анализа, да. Обязательно родителям, например, да, или человеку, который хочет тестироваться, это вот обязательно. Скажите, а проводятся ли в медцентре исследования генетики будущих родителей в обязательном порядке или, может быть, в заявительном? Ну, захотелось узнать. Но исследования проводятся. В основном обращаются, если уже имеется отягощенность той или иной патологии, включаются практически все доступные методы, которые имеются вот в России, мы как бы используем. Это и молекулярное каротипирование, и вот секвенирование, как я уже сказала, да? Вот. А также, конечно, мы сейчас очень активно обследуем пары, которые готовятся к деторождению с помощью вспомогательных репродуктивных технологий. И если к нам обратятся абсолютно будущие родители, которые захотят, это только приветствуется, потому что те тесты, которые включены, вот базовые, то, что мы будем проводить вот на сегодняшний день родившимся нашим детям, да, они, конечно, доступны. Скажите, пожалуйста, какие генетические заболевания у нас в регионе встречаются чаще всего, и можно ли избежать появления этих заболеваний у ребенка, если они есть у родителей? В нашей республике уже 20 лет мы ведем регистр врожденной и наследственной патологии. Это, значит, который содержит уже очень много семей, да, данные много семей. Также более 4500 пациентам уже установлен диагноз.
Это, конечно, для нашей республики с населением около миллиона, это, конечно, много. К сожалению, у нас есть очень частые заболевания, частота которых, распространенность которых выше, чем в российских территориях, да, регионах, а также даже в мире, выше, чем частота в мире. Во-первых, это, конечно, болезни экспансии, так называемые, да, спиноцеребральная атаксия первого типа. Это самое частое заболевание. Более 600 больным мы поставили данный диагноз с молекулярным подтверждением. Околофарингеальная миодистрофия, миотоническая дистрофия первого типа. Такие синдромы, как Трием-синдром, СОФ-синдром, болезни накопления, то есть лизосомные болезни, это мукополисахаридоз плюс синдром, нейрональный цирроидный липофусциноз 6-го типа. То есть эти заболевания у нас являются действительно самыми частыми, и мы как раз-таки их изучаем и в научном плане, для того, чтобы разрабатывать. Значит, мы изучаем механизмы развития, да, причины, а также подходы к лечению. То есть для того, чтобы потом внедрять очень быстро в практическую медицину. Для этого используются практически все современные технологии. Сейчас, вот, например, у нас уже начались постгеномные технологии, то есть это изучение уже на уровне РНК, да, уже вплоть до вот таких именно понять, каким образом можно разработать лечение, какими методами. Было заявлено, что биомедицина станет одним из приоритетных направлений в год здоровья, объявлено в нашей республике, и будет создаваться банк биоматериалов. Расскажите об этом, для чего это делается. Это очень актуальный проект, потому что мы уже, сколько мы работаем в генетике, да, у нас этот банк ДНК уже есть. Он уже насчитывается более 50 тысяч образцов ДНК, но речь вот именно о создании биобанка пойдет именно мультидисциплинарного характера. То есть это не будет только банк ДНК, это будет содержать и для использования, чтобы было и для репродукции, это же для трансплантологии. То есть базироваться будем на базе Национального центра медицины. Опять научное сопровождение у нас будет со стороны Северо-Восточного федерального университета. И, конечно, это очень актуально в том плане, потому что, во-первых, для нашей республики, даже вот если у тебя сохранится ДНК, да, например, сегодня вот ты уехал в дальний район, например, да, вот пример абсолютно, да, вот такой пример, вот был на приеме, но уехал, и вот года 2-3 прошло, да, уже появилась диагностика, и не надо для этого, чтобы пациент приехал, а уже у нас хранится, например, да, ДНК, и мы знаем, на что надо тестировать, протестировали, связались с пациентом, уже уточняется диагноз, поэтому вот ценность, да, вот этого биобанка, она должна быть очень хорошо сохранена, то есть не только просто вот низкотемпературных условий, а должно быть вообще криоусловия, то есть это должно быть специализированное даже с криохранилищем, что это много лет хранилось и использовалось для диагностики, может быть, для исследований и, конечно, для того, чтобы как раз-то разрабатывать лечение и диагностику. Айталина Лукична, я благодарю вас за эту беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Я желаю вам всего доброго. Это была программа «Актуальное интервью». О генетических паспортах нам рассказала заведующая медико-генетическим центром Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины, главный внештатный генетик Минздрава Республики Айталина Сухомясова. Берегите себя, обязательно носите маски и соблюдайте дистанцию в общественных местах. До встречи в эфире.